Московський обласний театр драми та комедії презентував глядачам другу виставу Женітьба за п'єсою Миколи Гоголя. За словами артистів, це їхня улюблена вистава, з якою вони гастролюють. Хоча режисер, а за сумісництвом і актор Валерій Ліховід визнає, що матеріал занадто складний. Гоголь просто ну великий. великий, великий. Он он як режисер вистраю текст. Вот. эдак один как-нибудь на досуге, вот эти междометия, мелкие вот такие слова, которые помогают артисту понять, насколько он вот, -вот он лежит и всю жизнь мечтает, когда-нибудь я жену Вдруг бац, фраг готов, надо уже завтра женить, а я не готов. Народный артист России Юрий Грубник выполнил главную роль под Колесина. Актор каже, работать с таким образом непросто. Язык Гоголя, он достаточно сложный и трудный, если взять просто, открыть пьесу и начать читать. И запоминается с трудом, но зато, когда ты роль выучишь, зато, когда уже все отрепетировано, то роль просто, что называется, язык, он льется. И настолько мы сейчас влюблены в этого автора, что, в общем-то, конечно, мечтали бы, чтобы у нас в театре еще была бы одна постановка, это было бы просто замечательно. Паткалісінь чоловік у руках дивакуватої зовнішності, але головна проблема він не рішучий. Звертається до свахи, аби та знайшла йому пару. І навіть коли жінка пропонує йому наречену, герой знову сумнівається, чи потрібно йому одружуватись. На допомогу нареченому приходить друг, який буквально за руку тягне його йти і знайомитись з дівчиною. Рятівника у виставі грає режисер цієї вистави Валерій Ліховід. всяких как дурячество, у него есть твоей дура, пользы изо рта, но у меня тут вкус. Ну, лежи, пока не полость как такое слово, это не древесь. Баба! Ты же хуже баба! Гоголь ведь гениально сделал модель. Ведь человеку не нужно ничего делать. Учиться не нужно, работать над собой не нужно. Нужно сказать «да». И все. И у тебя жизнь изменится категорически. Просто с ног на голову ты будешь женат, счастье, как это, блаженство вкусишь, как у Гоголя написано. Но человек даже этого не делает. Женитьба и Московский театр завершил гастроли по Украине. Наразе россияне распочинают тур по Белоруссии. До спектакля в гипнотизер женитьба додают и серьезную работу. Маты Иисуса.